Здравствуйте, мои любимые подписчики! Сегодня у нас с вами срочный отжиг порча, сделанный на приступ удушья, астмы, тяжелого дыхания. Да? По многим просьбам решил записать этот короткий обряд. От вас потребуется просто внимательно смотреть и быть спокойным человеком во время чистки. Чистку можете смотреть как девушки, так и мужчины. Фаза Луны не имеет значения. Хотел бы сразу поблагодарить моих подписчиков, людей, которые присылают мне донаты. Крайняя была Мария. Да? Откупы также. Для вас этот обряд усиленного действия. Ну что, давайте начинать. Я вам все подробно буду рассказывать. Повторю, просто смотрите и очищайтесь. Удушение – это может быть следствие каких-то заболеваний. Например, от коронавируса, да, который недавно у нас был. То есть вы получили какой-то сильный удар по дыхательной системе. Вот. А также может быть ваши хронические заболевания. И самое главное, этот ритуал вам поможет и снять, купировать приступы астмы. Это очень частая проблема. Так, дорогие мои, называйте свое имя или имя человека, для которого вы будете смотреть этот ритуал или обряд. От вас нужно, повторюсь, внимательно смотреть на главную свечу, которую я изобразил по центру. Ничего больше. А перед отжигом я почищу наше пространство. Очищаю своих подписчиков, людей, которые смотрят этот ритуал. Я надеюсь, дорогие мои, вам даже сейчас стало легче. Ну, мы продолжаем. Зажигаем нашу главную свечу с привязками всеми, да? Она у нас вся перевязанная, так же, как и эти программы. Наши светлые свечи сегодня помогают нам. Вот видите. И нам очищаться от приступов астмы, повторяюсь, от закашливания, исцеления дыхательной системы, снятия, копирования астматических приступов, чтобы было свободное легкое дыхание, чтобы вы могли надышаться, чтобы было ощущение того, что вы прям, знаете, хорошо вдохнули, и легкие наполнились кислородом. Раз не хватает кислорода, значит страдают все органы. И в первую очередь это страдает головной мозг, который недополучает кислорода. Называется она гипоксия головного мозга. И отсюда вам могут быть совершенно разные программы поставлены. То есть, когда человеку не хватает воздуха, конечно, страдают все органы, а мозг это в первую очередь страдает. И он дает же нам импульсы по нашему телу, как им работать и на какой там уже отдел именно мозга повлияла эта ситуация. У каждого это свое. И поэтому здесь нам очень нужно, чтобы вы начали снова хорошо дышать. Можно попробовать именно дополнительно еще гимнастику, разработку легких. То есть, если вы, допустим, берете шарик, вот для праздника, который продается в любом магазине, абсолютно неважно, и будете его надувать, да?
То есть таким образом вы будете как бы напрягать свои легкие. Сначала будет туго, а потом станет намного легче. Может быть, даже будете закашливаться, но со временем вы сможете разработать легкие, и вам станет легче. Плюс еще этот ритуал, возможно, у кого-то прямо сейчас начнется и кашель, и что-то может быть прям дергать, да, в горле, и чесать. И поэтому одновременно с вами чистим и негатив, и порчу. Потому что дыхательная, все наши системы важны. Но все, что касается дыхания, это, знаете, когда набрали полную грудь и идете вперед. То есть это когда вы частично связаны с уверенностью в себе. Это когда человек молчит, он как бы закрывает рот и как бы внутри себя, знаете, страдает. Не только горловая чакра, но и сердечная чакра. Но здесь и зачастую еще всегда поражается желудок. Он переваривает и глотает эту проблему, эту боль. Здесь мы с вами говорим о дыхательной системе. И астма может быть, конечно, это на нервной почве. Это и от стресса, и от страха, и от того, что человек молчит. Я знаю, что немногие об этом знают. То есть это как блокировка, знаете, то есть какой-то такой именно спазм. Это блокировка. Поэтому нам здесь нужно именно убрать все эти блоки. Для того, чтобы это могут быть блоки психологического характера в вашей голове. Навязанные какие-то мысли. Могут быть блоки через страх какой-то. Потому что дарственные также рождаются такими, да, и приобретенные также заболевания. Поэтому прорабатываем свои блоки, вспоминаем, что побудило, что могло вызвать, какая причина. Потому что, например, у вас есть астма, но причина может быть в другом. Вот я уже обращаю, знаете, на это внимание, не в одном ритуале, что вы можете, например, снимать какую-то порчу. Вот тут мы говорим о дыхательной системе. Лучше не становится. То причина может быть совершенно в другом. Это уже как раз следствие того, что это есть. Поэтому вы должны проанализировать. Если вы не делаете диагностику, то вы должны сами правильно анализировать, откуда появляются многие заболевания. Если кому нужно именно, обращайтесь, сделаю диагностику. Вы сами видите, все чистится именно с разных сторон, и по левой стороне, и по правой стороне груди. Также это правило. Вот у нас сливается все вниз. Также у нас посередине пошел отжиг. Ой, как замечательно, смотрите. Ой, как меня это радует на самом деле. Это говорит о том, что вы со всех сторон были заблокированы. Самостоятельно и внешне. То есть это кто-то из прошлого влияет на будущее. То есть не дает вам возможность измениться. Потому что заблокирована полностью ваша дыхательная система. Естественно, не дает вам самовыражаться. Вот она, видите, как у нас просто начала сливаться. Замечательно. Сейчас она будет у нас сливать все, весь этот негатив. Все спазмы, все блоки. Затронуты две чакры основные. Вот она, видите, как разгорается. Только заговорил за чакры. Одна отвечает за силу воли, а вторая за саморазвитие. Это могут быть комплексы. Предположим, уже об этом мы говорили, да? В школе какое-то унижение. То есть это может быть даже вообще именно школьная история. Или история детского сада. Это детского именно возраста. Обязательно. Это прям во взрослом возрасте. У кого-то может быть эта проблема, которая возникла именно во взрослом возрасте. Смотрите, это именно, то есть у вас
две чакры, они уже взаимосвязаны. И как раз вот она в области желудка. Видите, сколько у нас маленьких таких горошин. Это точно так же, это у вас из глаза, и порча, это все у нас отливается, перетекает в другую. То есть она настолько взаимосвязана, как раз, знаете, она и дыхательная система, а также у нас связана. Взаимосвязаны именно ваши приступы астматического характера с желудком, с пищеварительной системой. То есть это говорит о том, что вы не можете переварить такую нагрузку, такое количество проблем, боли и обиды. Это может быть уже ударить именно дальше, по другим органам и системам. Вы тоже об этом должны понимать, что есть люди, которым просто не подходят условия, в котором вы находитесь. Вы можете поехать, например, в другой город, в другой регион. Вы там с северо-востока поехали на юго-запад, и все прошло. То есть тут может быть и так, но человек не делает этого. Он боится, ему что-то мешает туда уехать, переехать, попробовать. То есть тут все равно есть эти блоки, которые мешают этому человеку. Мешает туда уехать, справиться с этой проблемой. Это уже порча. Поэтому, естественно, мы тут с вами прорабатываем над порчей, да. Но здесь вышла такая еще программа, знаете, которая связана с солью. Какой-то перебор. Что-то с солью. Или нельзя вам соль. Надо ограничить соль. Или, в общем-то, какие-то солевые проблемы. Чистка идет у нас очень хорошо. Сливается просто. У нас звезда полностью, у нас практически залитая даже. Есть какой-то связочок, да, слился зародыш, что-то свеженькое. Тут вообще у вас есть, возможно, это появилось недавно. Может быть, это касается вас. И теперь у вашего ребенка такая же ситуация. То есть вышел именно зародыш, только что. А здесь как не ведьмы, да, а ведьмака. А это магия, которая исходит именно от мужчины. Может быть, просто как исполнитель вас очень часто обманывает. Есть именно, знаете, когда действительно не дают вам саморазвиваться. Знаете, может быть, где-то показать ваш разум, где-то вас, знаете, туда затыкают и говорят, что типа, ну помолчи, кто ты такая, кто ты такой, чтобы это утверждать. Что ты в этом плане знаешь? Идет информация. Может быть, именно ваша, знаете, натура, как говорят, не может сказать, что вот ты такой-сякой, ты не понимаешь, о чем идет речь. Вы просто это не можете выразить, ну, потому что вы как будто не так воспитаны, да, что ли. А вы конкретно можете знать какую-то тему, но не можете о ней рассказывать, так как затыкают вам рот. Ну, в общем, это связано с тем, что вы очень интеллигентный, культурный человек. Или там не принято у вас советовать, влазить в какие-то разговоры и дела. То есть вы как будто внутри проговариваете все эти вещи, я не высказываю, да, в голос. Идет такая установка, блокировка. Либо эту блокировку поставили, чтобы вы молчали, чтобы вы там неинтересно было другим, чтобы вы там именно не говорили. Так, чистим, чистим, дышим ровно, спокойно. Конечно, параллельно вы можете помогать себе через ритуал. Так, у нас этот агарочек мы оставим, потом с ним проработаем. Слили мы сюда и сливаем теперь на нашу звезду. Нервную систему именно нужно расслаблять. Расслабляйтесь, проговаривайте свое имя или имя человека, на которого смотрите нашу чистку. Она поможет снять воспалительные процессы дыхательных путей и поможем расслабить мышцы. Но это вот самое главное, что уйдет чувство сдавленности. Если вы сидите на препаратах, то есть если у вас может быть тяжелая какая-то форма, естественно, вы обязательно применяете препараты, которые вам назначает врач. Плюс также наш отжиг.
У кого-то это стягивает горло очень сильно, как будто, знаете, как задыхаетесь, нечем дышать. Если этот ритуал будете делать вместе со мной, ставьте одну свечу по окончанию ритуала, воск собирайте в пакетик и в мусорку. Я после ритуала буду проводить определенную процедуру с этим воском, но это уже без камеры. Это для тех, кто может и хочет сделать сам обряд. Да? Вы зажигаете небольшой вот кусочек бумаги и бросаете туда этот кусочек воска. И ждете, когда он прогорит до конца. Это для тех, кто может сделать. А для тех, кто не может, просто смотрите, да, сколько нужно, сколько потребуется раз, столько и смотрите. Разницы не имеет. Так, еще хотел добавить, кто будет делать. Выносит на мусорку, по пути домой ни с кем не разговаривает, ни на что не отвлекается, по телефону не разговаривает. Просто выносите этот воск, выбрасываете, разворачиваетесь, идете домой, приходим, переступаем через порог дома, моем руки хорошо, и только тогда можно уже с кем-то о чем-то говорить. Потому что может быть очень много отвлекающих моментов. Так, у нас очень хорошо наша свеча отработала, да? То, что сейчас она догорает, это уже остатки. Она мне уже показала, что нас очистила. Вот так, видите? Очистила тех людей, которые смотрели данный ритуал. Кому-то уже стало намного легче. Спасибо тем, кто досматривает мои ритуалы до конца. Кому нужна индивидуальная работа, пишите, не стесняйтесь. Всем отвечу по возможности. Также напоминаю, что группа есть в Телеграме. Там самая свежая информация. Ссылка внизу под видео. Также есть Дзен, ТикТок. Так как YouTube в последнее время плохо работает, буду перебираться туда. Так, чтобы вы меня не потеряли, все ссылки есть под видео. Не забывайте про амулеты, обереги, да, с заговоренными программами на любовь, финансовое поддержание, удачу, успех, благополучие, понимание в семье. Очень много программ, которые вы можете сами поставить. Точнее, я вам поставлю, вы мне просто скажете, я вам запрограммирую его. Пишите ваш комментарий, мне интересно знать ваше мнение и ваша обратная связь. Подписывайтесь также, кто еще не подписан, ставьте лайки или дизлайки, тем самым я понимаю, что вам интересно или нет. Включайте колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. А мы скоро с вами увидимся. До новых встреч!